Всем привет! Чингук и Тэхён недавно провели совместный прямой эфир, и это действительно показало, что их связь по-прежнему крепка. Было прекрасно видеть, как, несмотря на разные обстоятельства, они находили моменты вместе. Чингук тренировался, а Тэхён спокойно ел. Хотя они не всегда могли ходить в спортзал вместе, они находили способы встречаться и поддерживать привычку быть частью жизни друг друга. Для них совместное времяпрепровождение было естественной привычкой. Не имело значения, тренировался ли один, а другой отдыхал, важно было то, что они были вместе. Что было интересно в этом прямом эфире, так это то, что это был не просто момент развлечения, это было отражение того, что они переживают каждый день. Чингук и Тэхён своими действиями продемонстрировали то, что уже отметили многие фанаты. Чингук неизменно ставит Тэхёна на первое место, и что их отношения не просто мимолетный миг. На протяжении нескольких месяцев Тэхён создавал такие моменты, и все они невероятно запоминающиеся, потому что демонстрируют близость, которую невозможно игнорировать. Одним из самых запоминающихся моментов стал тот, когда Тэхён рассказал, что они недавно начали бегать вместе. Теперь это не просто тренировки в спортзале, теперь они ищут новое занятие, чтобы продолжать проводить время вместе. Это решение отражает то, как медленно их отношения адаптировались, развивались и крепли. Совместные тренировки – это не только вопрос здоровья, это также способ поддерживать связь и укреплять дружбу, которой они дорожат. Наблюдая за этим взаимодействием, вы заметите существенную разницу по сравнению с тем, что было раньше. Раньше мы привыкли видеть их в совместных мероприятиях, тренировках, выступлениях на сцене, съемках. Теперь они делятся тем, что является частью их повседневной жизни. И это демонстрирует более глубокое доверие, потому что они не думают о том, чтобы устроить шоу перед камерой, а хотят по-настоящему пережить это. Разговор Тэхёна о пробежке с Чингуком может показаться мелочью, но на самом деле это демонстрирует преданность делу. Совместные тренировки требуют постоянства, усилий и страсти. Другими словами, это не просто что-то спонтанное, это привычка, которая подразумевает заботу друг о друге. Каждая пробежка, каждая тренировка в итоге становится напоминанием о том, как им нравится быть вместе. Именно это делает Тэхёна особенным, эти моменты не запланированы, чтобы что-то доказать, это реальные ситуации, которыми они делятся, не задумываясь. И именно эта естественность делает их такими особенными для тех, кто за ними наблюдает. Хотя некоторые пытаются сравнивать их с другими отношениями, например, с близостью Джикука или Чингука с его девушкой, правда в том, что то, что объединяет Чингука и Тэхёна, само собой разумеется. Сам Чингук, демонстрируя, как комфортно и близко они с Тэхёном, подчеркивает, как много значат для него эти отношения. Ему не нужны никакие экстравагантные жесты или слова, это очевидно потому, как он всегда включает Тэхёна в свою повседневную жизнь. Как будто быть вместе – это нормально, ожидаемо и всегда желанно. В той же прямой трансляции Тэхён снова подарил нам момент, который многие запомнят. Пока Чингук сосредоточился на своей практике, он сказал что-то настолько простое, но в то же время важное, он планировал потом поесть самгёпсаль с Тэхёном. Странно то, что эта ситуация не кажется запланированной. Когда Чингук и Тэхён появляются вместе, они делают это потому, что хотят этого, а не потому, что обязаны что-то показывать. В этой прямой трансляции за ними нет команды, контролирующей их действия, или ряда камер, записывающих каждое их движение. Есть только они со своими телефонами. Они делятся моментами, которые предпочли бы сохранить при себе, но решают быть немного более открытыми, чтобы зрители могли их увидеть. Это одна из самых важных вещей. Часто, когда Чингук появляется на экране с Чимином, ситуация совершенно иная. Присутствует сотрудник, четко прописанный сценарий, и контент – это часть того, что компания должна демонстрировать. Все тщательно продумано, от освещения до того, что они говорят. И, конечно же, в таких случаях им приходится выглядеть счастливыми и воодушевленными, потому что они знают, что их снимают со всех сторон. С Тэкук все иначе. Когда они решают наладить контакт, они делают это по-своему. Только они вдвоем, в уединенный момент, это показывает, что они на самом деле делают, когда вместе.
И это полностью меняет то, как они видят друг друга, потому что они не притворяются. Что видишь, то и получаешь, два человека, делящиеся по-настоящему. Тот факт, что Чингук говорил о том, чтобы пойти поесть с Тэхёном после тренировки, ясно это подтверждает. Это просто часть разговора, как когда рассказываешь кому-то, что собираешься делать позже. И вот почему это так важно, потому что это отражает то, что их планы провести время вместе – обычное дело, часть их повседневной жизни, ничего необычного. Для них это не ново, Тэкук демонстрировал это не раз. Они тренируются вместе, ходят на пробежки, едят вместе и даже просто делают короткие перерывы. И они делают это почти всегда наедине, без посторонних. Именно это повторение в конечном итоге дает понять, что это не совпадение, это привычка, которая является частью их отношений. Что отличает Тэкука от других взаимодействий, так это то, что они не пытаются никого убедить. Они не пытаются притворяться или выставлять на показ то, кем они не являются. Им не нужно указаний, чтобы казаться, что они ладят. Их вещи происходят естественно, и когда они показывают это другим, остается впечатление, что это лишь малая часть того, чем они делятся каждый день. По сравнению с более подготовленной ситуацией, как у Чжикука, разница ощутима. У Чжикука есть камеры и персонал, режиссирующий сцену, в то время как Тэкук изображает личный момент, который становится публичным по их собственному решению. Прямая трансляция, где Чингук упоминает Самгёпсаль с Тэхёном, служит напоминанием о том, что их совместные планы не зависят от официального сценария или присутствия персонала. Это планы человека, который предпочитает делиться временем с другими, даже вплоть до самых простых деталей, таких как выбор меню ужина. Некоторые могут подумать, что все, что происходит между Тэхёном и Чингуком, просто игра, что-то, созданное исключительно для развлечения. Однако, когда внимательно наблюдаешь, как они смотрят друг на друга, как прикасаются друг к другу или как приближаются друг к другу, не заботьтесь о том, кто за ними наблюдает, восприятие меняется. Это не постановочное представление или сценарий, которому они обязаны следовать, то, что вы видите, это эмоциональная реальность, которая проявляется естественно и без прикрас. Удивительно в Тэхёне то, что им часто не нужны слова для самовыражения. Их связь строится и проявляется в маленьких жестах, взгляде, ласке, жесте, который кажется незначительным, но при повторном повторении дает понять, насколько он значим. Именно здесь кроется разница между тем, что некоторые могут назвать фансервисом, и тем, что они на самом деле выражают. С Тэхёном не чувствуешь принуждения, скорее чувствуешь естественность двух людей, которым комфортно друг с другом. Яркий пример – момент, когда Чингук посреди прямой трансляции упомянул, что после тренировки он планирует съесть самгёпсаль с Тэхёном. Это не был заранее подготовленный комментарий или объявление, чтобы создать ожидания, он сказал это с той простотой, с которой люди делятся своими повседневными планами. И именно это делает эту деталь такой важной, она показывает, что их встреча не особый случай, а часть их повседневной жизни. То, что многие могут принять как должное для тех, кто внимательно следит за Тэхёном, становится еще одним подтверждением того, как часто их можно видеть вместе. Это не первый раз, когда они делятся общими делами, и не последний. Они неоднократно показывали, как занимаются спортом, бегают, ходят в ресторан или просто отдыхают вместе. Это не впечатляющие моменты, снятые съемочной группой, скорее это фрагменты того, что они переживают втайне и чем решают время от времени делиться. Одна из самых сильных черт отношений Тэхёна и Чингука заключается именно в этом, в том, как они общаются без слов. Простой жест между ними может иметь более глубокий смысл, чем долгий разговор. Эту молчаливую связь трудно воспроизвести, потому что она не является чем-то приобретенным или навязанным, это доверие, которое они выстраивали годами. Конечно, не все воспринимают это одинаково. Некоторые считают это частью сценического представления, известной как фан-сервис. Согласно этой точке зрения, интимные жесты – это просто стратегия для создания контента и поддержания интереса аудитории. Однако, если детально проанализировать взаимодействие Тэхёна, разница очевидна. Для них совместный прием пищи после тренировки – обычное дело, это стало их привычкой. И эта привычка показывает, насколько сильна их связь.